Здравствуйте, дорогие друзья! Сегодня хотел бы предоставить вам небольшой видеообзор настольных биокаминов серии Ronda. Они отличаются друг от друга размером и временем горения. Это модель класса М, это модель класса S. Все они комплектуются пламя-гасителем, стаканчиком с воронкой, спичками, биотопливом Luxfire и упаковкой. Вместе с паспортом изделия, где дается гарантия и правила безопасности пользования биокамином. Более подробную информацию можно посмотреть на сайте luxfire.ru. Пользуйтесь этим биокамином, дарите радость живого огня своим близким. Всего доброго!